Итак, ребята, такая ситуация. Имеем кресло, это пассажирское. Вот, оно издает грохот, когда на нем никто не сидит. И пока что на данный момент в машине громче всего тарахтит оно. Вот я его снял. Здесь люфта ничего нету по этому креплению переднему. По заднему тут вот есть люфт. Вот тут вот есть люфт. И когда сиденье стоит, едет по кочкам, а дороги у нас все знаете какие, блин. Это сиденье, блин, громыхает. Как решить эту ситуацию? Мысля такая пришла. Хотел болтик найти сюда, подходящий по диаметру. По диаметру ничего не нашел. Нашел вот колесный, вот такой вот, он меньше, да? Но суть не в этом. Суть в том, чтобы сжать вот эти две половинки, вот эти вот, между собой, чтобы тут люфта не было. Далее что? Шайба самоконтрящаяся и гравирок. Вот я это стяну сейчас, но чтобы оно ходило вот так вот. Прилагаю усилия, да, чтобы оно ходило туда-сюда, потому что его надо будет там закрепить. Вот. Это для этого и нужно, короче. Ну и для того, чтобы кресло и лозило туда-сюда. Ну вот, я предлагаю сюда болт ставить. Сюда гравирок. Гравирок и гайку. Сейчас поставлю. Посмотрим, что. Так, ну вот, собственно, и все. Ну так, туговато ходит, но люфт остался здесь. Сейчас еще подумаем. Вот тут вот. Там люфта нету. Вот еще люфт с этой стороны. Как бы показать, блин. Вот, тут еще сейчас выкручу болт, посмотрю, что к чему. Так, ну а здесь получается что? Вот такая втулка, да? Вот она. По бокам вот эта вот фигня крепилась. Но когда я стягиваю болт, тут болт, но если полезете, увидите. Вот, тут гайка наварена, короче, сюда болт закручивается. Вот, он не стягивает все это дело, потому что не дает, упирается вот получается сюда. Там надо сточить. Вот он тут вылазит, получается, за подлицо. Чтобы это дело стало туже, вот здесь вот надо где-то миллиметрик убрать. Ну, поехали. Ну вот убрал, теперь он поглубже. Теперь он, я думаю, стянет. Вот эта втулочка сборная стянет это все дело. Так, ну там походу много предстоит убрать еще. Но предварительно, я думаю, надо согнуть вот это вот. Две уши вот эти вот. И тогда будет видно, сколько надо убирать. Разбираю. Ну вот уши сейчас подогнул. И видно, что то, что я стачивал, оно даже сюда выпирает, короче. Выпирает. Еще надо стачивать. Ну вот. До конца вставил. Уши сжаты. Там где-то миллиметр есть, чтобы это все дело сдавить еще. Так, ну сейчас собираю, покажу, что к чему. И надо же потом будет посмотреть, чтобы это все дело салазки работали. А то, блин, сейчас сделаю, работать еще не будут. Так, ну вот, ребят, собрал. Довольно туго идет. Может, потом придется послабить чуть-чуть. Ну, пока так. Короче, суть в том, чтобы... Ну, она вообще мертво стоит. Здесь, возможно, люфт есть в салазках. Сейчас посмотрим. Суть в том, чтобы убрать вот эти люфты. Они уже просто бесят. Все, блин, гремит. Эта сидуха запарила, короче, уже. Вот, сейчас салазки надо будет думать, как убирать люфт. Так, ну салазки я, короче, не знаю, как тут убрать люфт. Подгинать есть смысл, нету, там внутри фигня какая-то непонятная.
Короче, сейчас ставлю так на место сидения и смотрим результат. Плохо я вам не показал, как до этого было. До этого был просто трэш. Итак, ребят, да, насчет сидения. Стук на кочках очень уменьшился. Очень сильно. То есть сидение именно в этих местах, где я показывал, короче, стучало, люфтило, стучало. Ну, а насчет салазок, не стал я с ними заморачиваться. Ну, в принципе, в ютубе есть видео, где там меняют резиночки, не резиночки на ролике. Ну, то есть это уже как второстепенное. Но если уж полезли, то я думаю, все-таки стоит и то сделать. Ну, я пока ограничился вот этим люфтом, где я показывал, короче, на креплении этих салазок к самому сидению. Вот. Ну и в принципе результатом доволен.